В офисе никого не было. Что же случилось? Стэнли решил зайти в переговорную в надежде, что он просто что-то пропустил. Все будто сквозь землю к землю провалились. Вокруг не было ни души. Стэнли рассеянно бродил по офису, хватаясь за каждую мелочь, но эти хаотичные действия не приводили совершенно ни к какому результату. Оказавшись перед двумя открытыми дверьми, Стэнли, не раздумывая, вошел в левую. В переговорной тоже никого не было. Не веря своим глазам, Стэнли решил подняться к кабинету директора в надежде, что там он сможет прояснить ситуацию. Стэнли зашел в кладовую, но в ней не было ничего интересного, поэтому он повернулся и вышел обратно. Там не было абсолютно ничего, да и что вообще можно было найти в обычной кладовке. Стэнли понимал, что ему следовало двигаться дальше. Это было довольно странно, что Стэнли все еще был в кладовой. Ничем нельзя было объяснить это бесполезное времяпрепровождение, ведь там даже не было интерактивных предметов. Как видите, он просто стоял в чулане и ни черта не делал. Так это вы! Вы по-прежнему в кладовке. Что, просто вот так стоите и все? Зачем? Может, объясните мне, в чем дело? Я положительно теряюсь в догадках. Да вы поймите, что тут нет ничего. Ничего. Вот если б я сказал, Стэнли прошел мимо кладовой, то у вас, по крайней мере, был бы повод зайти сюда. Но мне и в голову такое не пришло, ведь эта подсобка не имеет никакого отношения к сюжету. Никакого. Понимаете? Я вообще никогда бы про нее не сказал. Может, вам кажется, что тут спрятано сюжетное ответвление или альтернативная концовка? Вы, наверное, потом будете писать друзьям: «Йо, а ты видел конец в кладовой? Это вообще такой конец!» Надеюсь, ваших друзей это хотя бы немного обеспокоит. Стэнли был жирным уродом и очень-очень тупым. Он и на работу эту попал, разве что по блату, настолько он был тупым. Без наркоты тоже не обошлось. Стэнли часто видели в притонах с проститутками. Кажется, я понял, в чем дело. Вы, видимо, просто умерли. Вы зашли в кладовку, осмотрели ее всю и собирались было выйти в коридор, как вдруг коварный недуг, скажем, каталептический ступор, вмиг разрушил вашу нервную систему, и вы замертво упали на клавиатуру. Но в такой ситуации необходимо как-то привлечь внимание кого-нибудь поблизости, с тем, чтобы убедиться, что ваше бренное тело отправлено в морг перед тем, как оно начнет разлагаться. «Эй, там есть кто-нибудь? Человек, который сидел за этим компьютером, внезапно умер. Он или она пали жертвой в борьбе роковой с многочисленными человеческими несовершенствами. Перспективы долгосрочного существования вашего вида под угрозой.
Пожалуйста, освободите помещение от трупа и посадите следующее человеческое существо за данный компьютер. Убедившись, что оно хорошо понимает основные принципы игр от первого лица и знакомо с историей повествовательных троп в нелинейных сюжетах, потому что эта игра полна скрытой иронии и тайных смыслов, в которых легко потеряться. И когда вы проделаете все это, давайте, наконец, уже выйдем в коридор. Ага, вот и второй играющий. Приятно познакомиться. Я гарантирую, что вы при всем старании не сможете играть хуже той персоны, что была перед вами. Как? И вы тоже? Невероятно. Со всех сторон я окружен донорами мозга. Но у вас там нет, случайно, обезьяны? Может, ей передадите управление? Или рыбы какой? Гриба? Да посадите уже кого-нибудь! Разве я так уж привередлив? Я подожду, пока вы снова будете готовы следовать сюжету.